Старый Арбат. Я подошла к памятнику Булата Акуджавы. Вот он так выглядит. И сразу пришли строки в голову. Виноградную косточку в теплую землю зарою, и лозу поцелую, и спилые грозди сорву, и друзей позову, на любовь свое сердце настрою, а иначе зачем на земле этой грешной живу? А еще замечательные строчки. Давайте восклицать, друг другом восхищаться. Высокопарных слов не нужно опасаться. Давайте говорить друг другу комплименты, ведь это все любви прекрасные моменты. А вам какие строки приходят в голову при виде памятника Булата Акуджавы? А в голову сразу приходят строчки. Капли датского короля, пейте, кавалеры. Памятник Булату Акуджаве на Старом Арбате. Стоит рядышком.